Птицы смерти в зените стоят. Кто идет выручать Ленинград? Не шумите вокруг, он дышит, он живой еще, он все слышит. Как на влажном Балтийском дне сыновья его стонут во сне. Как из недр их вопли хлеба до седьмого доходит небо. Но безжалостна эта твердь, и глядит из всех окон смерть, и застыла везде на часах, и уйти не пускает страх.